Ты женщина, и этим ты прекрасна. Ты тот цветок, что украшает мир. Бываешь нежной, бываешь страстной. Любить тебя — миллион причин. Ты многое умеешь, много знаешь. Ты от природы чувственно мудра. Ты настроение меняешь. Ты многогранна и мила. Будь легкой каждую минуту. Неповторимой будь и просто будь собой. Надень красивое для счастья платье, и он поймет, что в мире нет такой.